Не скулил, не ныл, пусть он хмур был и зол, но шел. А когда ты упал со скал, он стонал, но держал. Если шел он с тобой, как в бой, на вершине стоял хмельной, значит, как на себя самого положись на него. Со сцены звучат известные произведения Владимира Высоцкого. Среди слушателей люди самых разных профессий, но в основном старшего возраста, которые на концерт пришли со своими детьми и внуками. По словам организаторов, песни Высоцкого добрые и правильные, иногда юмористические, а потому легко находят отклик в детских сердцах. Высоцкий был кумиром своего времени, но и сегодня его любят и почитают. Об этом свидетельствовал полный смотровой зал Дома молодежи, где проходил первый в Сибае концерт памяти известного поэта, актера, автора и исполнителя песен. Идея, в общем-то, была давно провести такой концерт, подобный концерт, но хотелось его сделать не просто как концерт, а в рамках какого-то проекта. И просто вспомнился проект 90-х годов известного актера Леонида Филатова, был такой проект, чтобы помнили. Потом Леонид Филатов ушел из жизни, и данный проект, в общем-то, был приостановлен, хотя не закрылся. И я направил письмо в дирекцию Первого канала, очень быстро мне ответили и дали разрешение в рамках этого проекта продолжать вот эту, значит, деятельность. То есть мы немножко видоизменили, и не только вот как бы это рассказ о деятелях искусства, которые ушли из жизни, а мы добавили к этому еще концертную программу. Как верно подметила ведущая вечера, искусствовед, кандидат философских наук Дильбар Бахтизина, Высоцкий пел открыто и честно. Он словно распахивал душу наизнанку, рассказывая о своих чувствах и живущей внутри него боли. Смелый в горах, трепетный по отношению к своей любимой, преданной в дружбе. За годы жизни он написал порядка 600 песен, 200 рифмованных произведений. За плечами Высоцкого не одна сыгранная роль в театре и советских фильмах. Обо всем этом и шло музыкальное повествование на сцене. Рука упала в пропасть с дурацким криком «Пли!» И залп мне выдал пропуск в ту сторону земли. Но слышу, жив, зараза, тащите в медсанбат, расстреливать 2 раза уставы не велят. Исполнять песни Высоцкого для местных артистов было, конечно же, волнительно. В перерывах между выходами на сцену они делились впечатлениями. Для каждого исполнителя творчество Владимира Семеновича – это и источник вдохновения, и разговор о самом главном, и бесконечная энергетика. Ну, с Высоцким, конечно, в силу возраста своего я, конечно, и не застала его, но так как играю на гитаре, я, конечно, балуюсь, так сказать, дома какими-то песнями, да, вот. Очень все было классно, правда, очень понравилось. Хочется, конечно, еще раз поучаствовать в каком-то, следующем каком-то выступлении памяти еще каких-то, например, артистов. Стихи Владимира Высоцкого зрители услышали в исполнении музыкантов-любителей. С момента его смерти прошло 37 лет, но Высоцкий остается в стихах и фильмах, в голос твердят исполнители, а его песни бессмертны, как и он сам. Ринат Музафаров, Айгуль Хамитова, Алик Кадыров, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.